Та це програма «Народна думка і її ведуча Катерина Охотник. Ціни на продукти харчування в Україні пустили у вільне плавання. Кабінет міністрів України з 1 липня скасував Держрегулювання цін на продукти харчування. Що з цього приводу думають кам'янчани? Ми зараз і з'ясуємо. Значить, я вважаю, що ціни де зрегулюватися государство і встановити приділ, по якому нельзя. От я встановив предел, який ніж може, а вище вже нельзя. От це буде правильно. А то що пустити ціни, знаєте, в нас люди какие. они будут на этом делать свои деньги. Так что я считаю, что этот закон, который отпускает цены, не контролирует. Контролируется должно быть все. И цены контролируются, и отношения людей контролируются. Все должно контролироваться государством. Если не будет такого контроля, будет бардак. Плохо. Плохо. Плохо, Плохо относимся. Потому что Раньше хоть как-то сдерживались цены, а сейчас каждый свою цену поставит, какую хочешь. И бегая по магазинам, еще и где будет дешевле. Потому что с нашими зарплатами нужно покупать. Смотришь, где подешевле. Ну, может быть, это и хорошо. Надо подумать. Я так не готов сразу ответить. Ну, отлично для вас. Было бы хорошо то, что продукты будут так... Цены разные. Ну, в принципе, да. Скажите, за как вы относитесь к тому, что государство перестает регулировать цены на социальные продукты? Даже не хочу связываться с этим делом. Ну, что можно по этому поводу сказать? Государство наше принимает решения, которые не удовлетворяют народ, естественно. И, ну, конечно, негативно. Если, допустим, раньше можно было на среднестатистическую зарплату, свободно зайти в магазин и накупить продукты, то сейчас это абсолютно нереально. То есть люди работают только на продуктовый магазин. Как относимся? Да. Отрицательно. Он как на вас это да. отразится? Ну, на меня, может быть, и не отразится, но на родственников отразится. Очень отрицательно. Отрицательно, потому что если бы у нас было, э, перестали бы регулировать и недостаток зарплаты, это было бы хорошо. Но у нас получается, перестаем регулировать цены, но у людей нет возможности жить, это отвратительно на самом деле. У нас будет, не знаю, социальный взрыв будет или нет, но вполне возможно. Ну, в принципе, это неправильно, я считаю. А Как вы к этому относитесь в целом? Плохо. Лучше государство как-то влияет. Да. Если каждый будет, это будут цены разные все равно, я так думаю. Если каждый хозяин будет устанавливать это... их. Цены а будут не маленькие. Пусть уж, наверное, государство контролирует. Знаете, хорошо отношусь, потому что рыночная экономика, она э, саморегулирующийся механизм. Поэтому такое понятие, как социальные продукты, во-первых, надо создавать рыночную экономику. Не, ну какой-то минимум социальных продуктов, конечно, должен быть, но э, вообще в идеале э, экономика должна сама себя как бы организовывать. Вот так. В реальных рыночных условиях будут и социальные продукты, и все остальное, просто э, потому что будут созданы для этого условия. А ну, регулирование оно может создать только дефицит. А, ну, будет по факту, ну, по факту будут какие-то эти самые ограничения. Но этих продуктов социальных их не будет, понимаете? И поэтому никто от этого ничего не получит. Продукты. Конечно. То есть пусть на отрицательно своей пенсии 1500 гривен. Конечно, отрицательно. Государство должно регулировать цены. Очень плохо. Как это вас коснется непосредственно? Да не я, пойду наверное с бомжами до контейнера. Ну, то прям уже совсем да ради. Это, вот это. Ну негативно я, я к этому отношусь. А сказать почему не смогу просто. Так да, они да, определено... же и были такие. Да, но сейчас ее, тогда государство еще. Ну это никого не идет неправильно. И это нужно как-то решать. Как это все. Образец? Эх, нанять но нормальных правителей, чтобы это все было так хорошо. Плохо очень. Как это на вас отразится непосредственно? Э, на меня, как отразилось? Ну, это семейный бюджет, во-первых. Вот, он и не такой уже объемный. Заходишь в магазин, раньше когда-то сотней зашел, можно было что купить. Сейчас три сотни и практически ничего не купишь. Отрицательно. Как это на вас отразится? Ну, будет недостаточно средств для приобретения продуктов. Вы уже знали об этом, то, что отменяется сейчас узнали, какая теперь ваша реакция? Негативная, отрицательная реакция. Так она уже сейчас и так они определяют свою цену. Вот я иду с базара, вот. там каждый как сможет, сколько сдирает шкуру. Понимаете, одни там, ну, спекулируют же сейчас, натурально, купи-продай. Они уже сами себя регулируют, понимаете. От государство толку никакого, я вам честно говорю. Кто как мой, так и переживает. Ну что я могу сказать? Пенсионерам это очень плохо, да, и всем плохо. Повышение цен это никуда. Не успели зарплату добавить, а цены уже повысились. Положительно нормально. А как, на вас это никак не помогает. Ну почему? Повлияет. Ну кон конкуренция, я думаю, даст свое, и предприниматели сделают. Ну, за счет конкуренции, я думаю, они сильно не повысятся. Негативно, конечно. Но все равно же есть люди, которым надо такие цены, надо продукты. Ну если нижняя планка подорожает, все остальное будет дорожать, я так понимаю. Жить хуже станет. Ух, очень плохо честно говоря ну смотрите я считаю что как бы страна должна регулировать эти цены потому что хоть что-то ну, должно получать получать люди по какой-то э, можно сказать общей цене э, которая бы не выходила с, как бы каких-то параметров цен и люди как бы могли позволить себе хоть что-то стандартное, эти ту самую муку там, макароны там, макаронные изделия, да, там крупы, там хлеб, ну такое для выживания. ну конечно Вы отрицательно, отрицательно, конечно, конечно. Отрицательно. как это может на вас повлиять? ну как на нашу пищевую корзину это прямое прямое влияние оказывает повышение цен Нужно вообще такое делать или? Нет? Отпускать цены? Да. Нет, цены нужно контролировать в любом случае, я считаю. Ну что такое свободные цены? Сами будут решать. Конечно. По нашей потребительской корзине отпускать цены нельзя. Народ либо, либо государство не живет. либо анархия. Ну как-то так надо выбирать. Анархия в ценах это анархия государства. Так оно вся в их руках. Вони ж сами воруют и нас обдирают. уже ну, до этого не регулировалось. Это был эксперимент. А ну чем был? он закончился эксперимент? Ничего Здесь не случилось и дальше ничего не случится. Если к этому совершенно совершенно это. спокойно. Не знаю, отрицательно, наверное. Я лично считаю, что без этого контроля там какой-то хаос, бардак. Хоть они нормальні випівшіліпадкаки, ніби можуть любити це не діти. Так серйозно. Продукти харчування, які входять до соціального кошика, основа раціону кожної людини. Тепер ціни підростуть. Вони будуть жорстко визначатися ринком. Природно, що це вдарить в першу чергу по фінансах населення. Але ми, як завжди, сподіваємося на краще. Це була програма «Народна думка я її ведуча Катерина Охотник, оператор Ігор Василенко. До зустрічі.